Вот, выставляем дымоход. Мне вот сюда попасть, видите? Да, вот этим углом. Вот сюда. А, я думал, вы в эту дырку хотите. А? Нет? Я думал, в эту дырку хотите. Нет? Не, в эту дырку не получится. Ну, можно и сюда. Не-не, смотри, где больше. Я думал, где больше пространства. Не, лучше, да, сюда-то. Ну, и сюда выведу все. Вот, понятно. Так, так, так. Ну, это я, ну, как бы моя девушка там смотрела погоду.